Добрый день! Сегодня мы находимся на одном из моих объектов. Мы делаем ремонт квартиры в 100 квадратных метров. И я вам хочу немножко рассказать о том, что было и что стало. Когда мы сюда пришли, квартира была в крайне плачевном состоянии. Ремонт здесь не выполнялся с 70-х годов. И что мы сделали в итоге? Значит, на данном этапе мы провели демонтаж черновой отделки. Также мы заменили стеклопакеты, заменили инженерные системы, такие как сантехника, электрика, отопление. И сейчас уже подходим к этапу чистовых работ. За 3 месяца бригада из 6 человек выполнила вот такой объем работы. Я думаю, что осталось нам примерно около 2 недель до завершения всех работ в этой квартире. И я думаю, что мы снимем новое видео и вам его покажем.